Пока ты греешь руки у камина и врешь себе, что больше не скучаешь, я воскресаю нотками жасмина из только что заваренного чая. Прокрадываюсь кошкой по карнизу в немые закоулки подсознания. Выходит, ты мне выдал мультивизу в свои мечты, секреты и желания. Как солнце луч ложусь тебе на плечи, скольжу по шее нежно, грациозно. Пусть боль души теперь другие лечат. Ты вспомнил обо мне, но слишком поздно. Все в прошлом, это грустная картина. Распробовал? Смакуй свою свободу. Я неуместный аромат жасмина в промозглую осеннюю погоду.